Короче, 15-25 метров в секунду. Ну что, на картошку насобираешь? Ребята, лисички, вот. Вот красиво. Вот, вот. Да, да, снимал он еще. Вот. Ну так насобирай. Тозик. Привет, Миш. Тозик. Самогон будем вести? Да. Коньяк. Коньяк? Да. Блин, Вася. Давай, говори, куда я буду ложить. Короче, ребята, едем на охоту. Ребят, сейчас традиционная горка, которая у нас здесь находится. В этот раз стартует девятка, которая красиво шуршит, как ни в чем не бывало. Универсальный водитель. Машинка пустая, нас 2 человека. Просто шикардос. Ребят, я не знаю, что вам сказать, но сегодня на полигоне были. Александр Николаевич уже он на ночь глядя в 9 часов вечера в лес за грибами пошел. Для контента. Да, сыроежку он нашел красненькую. Лисичек, конечно, я не вижу. Сыроежку червивую, но... Так тут вокруг забора ходит, я думаю. Он утром проснулся и пошел. Да. Вот сыроежка. Угу. Ну что, на картошку насобираешь? Ребята, лисички. Вот, вот. Да, да, снимал еще. Ну так насобирай. Ну, в принципе, да, чтоб... Короче, ребята, что я вам скажу, в 20-45 даже тоже лисички растут. Но мы их оставим кому-то, потому что мало, может кто-то будет ходить в лес, ему понадобится больше. И вот маленькие растут тоже. Сыроежка. И, ребят, вот приехали мы на подводную охоту с Александром Николаевичем. И смотрите, вот тут был столик. Люди сделали, я даже знаю, кто это делал. Там приезжал Юра. Какая-то скотина. Это не ветер. Это не Просто взяла, вытянула со стола одни ножки. И вот это что осталось от стола. Вот это называется наш менталитет у людей такой. Одни строят, благоустраивают для всех, а другие вот это ломают. Как-то так. К нам тут прибежала собачка. Да. Да? В гости. Страшная вещь, собака. Я не знаю, что тебе дать, собачка. Что тебе... А? Видим. Ну так мы же видим, я же говорю, я только не знаю, чем угостить Если ее. догоните, залежу до смерти, да? Чапа, домой. Ей просто скучно, свои надоели, новые люди приехали. Ребята, тут чудо. Русалки возвращаются. Это наши. Это мы с Кузьмичом привезли. Да? Хорошие, правда? Ребят, как только повечерело, и нам нужно заходить в воду, начался шторм. Сильный ветер, как вы видите. Я посмотрел по интернету, порывы ветра 15-25 метров в секунду. Но нас это не остановило. Мы все равно начали готовиться к подводной охоте. Ребята, иду на охоту. Сегодня охота с берега. Волна. Короче, 15-25 метров в секунду. Вот.
очень нравится подводная охота. Я много плаваю и летом, и зимой, и для меня уже давно нет лучше спорта, чем где-нибудь нырнуть поглубже в выходной. Как свой аквариум я знаю все озера, и не проблема словно сом залечь на дно. Я брал сазана, толстолобика, осетра, а также раков и лягушек заодно. Мясо нежное форели мы на шампурах вертели, а еще линка в фольге запекали мы в тайге. Морские пляжи, экзотические виды, подводной фауны манящие миры не стоят печени, налима и ставриды и чайной ложки честно добытой икры. И вот в погоне за таким деликатесом я в деликатную историю попал. Она закончилась тогда душевным стрессом, и я неделю после этого не спал. Судаки, карпы, угрили ловко жарились на гриле, а на углях, примостясь, запекался крупный ясь. А дело было на обычной местной луже, в заросших рдестом и осокой берегах. Когда весной я воду мутную утюжил и никаких случайностей не ждал никак, огромный бобр мне зашел, как немец с тыла, и словно лошадь между ног моих застрял. Коварный страх меня сковал, и кровь застыла, и я на время весь рассудок потерял. Как корабельный винт своей огромной ластой могучий бобр ловко воду рассекал, а я то кролем помогал ему, то брасом, и выход умный в голове своей искал. Каким-то чудом все же я с бобра свалился и обессиленный до берега доплыл. Народ, не скрою, надо мной повеселился. Смешно, но жалко, снаряжение утопил. Небольшую лепеху отправляли мы в Уху, а на щуку и ершей не охотились вообще. Чтоб не плавать только в ванне, развивай свое внимание и его не ослабляй, тыл бобру не подставляй. Ребят, на этом наша подводная охота заканчивается. Немного я еще поплавал, как всегда. Некоторых карасиков брал, некоторых пропускал. Стрельнул судачка, несколько карасей. Ну, в общем, сильно большого улова не было, но, как говорится, денный вылов, ну, то есть дневной вылов не превысил. Или норму, как говорят. В общем, охота удалась. Скромненький такой. Потому что чем теплее вода, тем... Короче, ребят, мы сегодня поохотились с Александром Николаевичем. Стрельнули по пару рыбок. Ну, по-скромному. Показываем по чуть-чуть. Потому что когда много показываешь... Норма. Да, 3 килограмма. Да, в одни руки. Норма, да. Ребят, В одну руку 3 килограмма. Да. Сегодня норма вылова. Там фото, видео будет предоставлено в конце. Так что не волнуйтесь. Хейтеры особенно. Не волнуйтесь. Там все четенько. За вас. Ребят, 4 часа 18 минут утра. Идем в лес за грибами. Да. Идем за грибами. Там было... Сейчас, вот тут оно где-то и есть это место, да.
Я же говорю, так Нет. ни херово они подросли. Серьезно? Конечно. И тут еще маленькие были где-то. Ну, ладно. Или вот это эти маленькие уже Это стали. вот эти, что я сфотографировал. Ну, за ночь, ребят, подросли лисички. Вот, это то, что раздавленное было. Все равно не кисло. Все равно не кисло, подросло. И вот оно здесь, что я видел. Оно такое вылазило, смотри. И уже такие более-менее съедобные. Ну, эта кучка точно подросла. Не помню. Так, кстати, и что, я же их фоткал, я их сравнить могу по видео. Ну да. Ребят, заехали с Александром Николаевичем в Остер. Бухнуть. Да, купили бухануть лимонады. Я Синевска, да, там. Да-да-да. Просто на этикетке плохо видно. Вот. И нам продавщица сказала, а почему мы не берем вот. Обидно. Обидно. Ей. Да, все, спасибо. А, это видео, сейчас, секунду. Это мы приехали с подводной охоты. Так, у нас, ребята, очередная поклевка. Вечерний клев начался. Димон тянет. Самы проснулись. И вот они. Сейчас будут бомбить нас. Сами лещи. Это ерши, наверное, да? А, нет, сомик опять маленький. Ого. Ёшкин кот. Сомики проснулись. Второй уже, ребята. Второй сомик. Ну, опять Один крючок чистый, а второй... короче, ночью будем сегодня ловить самого. Это знак. Если маленькие начали клевать, сейчас папки-мамки проснутся. Мы его, естественно, тоже отпустим.